Раз, до представлення своєї програми запрошується кандидат на міського голову Мельничук Євгеній Володимирович. 5 хвилин на презентацію. Прошу. Доброго дня. Як кажуть, я Жені Мельничук. Не родственник, тих, хто ви думаєте, але все одно, щоб ви знали що я... Цілу програму я скажу: Тобто повторюсь, значить. Построить одну школу на улице Минеральная 77Ж, там 08Г, участочек очень хороший, вот, который незаконно наш мэр передал своей фирме. Построить два детских садика, ну, вы слышали, да, это все сказал. А, значит, сделать реконструкцию детского садика на улице Коминтерна. А, построить, достроить первый коммунальный стадион, достроить первый коммунальный стадион построить три еще амбулатория по улицам, вам сказать, где это надо сделать. Вот. Реконструкция парка Перемоги сделать. Ну, перед этим надо же все-таки громадские слуханные провести и предоставить проект реконструкции этого парка. Да? Сделать будинок творчести на улице комсовольск 1. И это все я вам обещаю, это сделаю. основная задача, почему я это говорю, потому что я собираюсь просто выполнять свои обязанности. Обязанности руководителя города. Как вы думаете, что должен делать руководитель города? Вот я сегодня говорю, руководитель города как раз и должен выполнять свои обязанности. Что не имеет права делать руководитель города? Он не имеет права красть. Он не имеет права без нашего имени, без нас распоряжаться нашим имуществом в своих целях и своих благах. Поэтому... Я хотел бы с этого, ну, большинством молодежи здесь. и Я прекрасно понимаю, что эта молодежь как раз понимает э, ту энергию, которой сегодня большинство мы, с, ну, владеем, э, что если у нас бы нас бы, громаду, народ бы не обворовывали, мы бы жили бы совершенно в другой стране. То, что нас сегодня обворовывают, доказательств очень много. Спасибо большое, кто задавал вопрос. Там действительно несколько уголовных статей уже нашего руководителя города возбуждено. Я хочу, чтобы вы знали, что ну, этот руководитель города, Карплюк Владимир, в любом случае будет сидеть. Что же я еще сделаю? Значит кроме того, что я буду выполнять свои обязанности, кроме этого, я, конечно, проведу аудит, проверку всех, всех попередников. Скоржинского, Бондаря, Карплюка Владимира Андреевича. До конца проведем, потому что все, что сегодня выполняется, все сметы, все сметы, они выполнены с нарушениями ГОСТов, ДБНов. Вот. Также я буду иметь политическую волю, политическую волю, чтобы э, у нас была возможность у громады, у громады э, влиять, влиять на мэра, влиять на чиновников, влиять на депутатов. Как это можно сегодня сделать? Очень просто. Сегодня влияет на, э, влияет только масса, масса людей. То есть, когда собирается 50-100 человек, каждый депутат будет прятаться, убегать, как делает сегодня Владимир Андреевич. Он нас боится, массу боится. И поэтому я всегда буду говорить, что только сила в массе, а мы как громада, повинны всегда объединяться. И пока я сегодня являюсь громадой, да, а потом я дам политическую волю, чтобы вы могли влиять на всех через массу. Значит... Также самое, самое важное, что хотел сказать, это, конечно, из Арпеня сделать, поднять зоны, все зоны рекреации. То есть вы же помните, что при Советском Союзе здесь было у нас дома отдыха, пансионаты, которые были разграблены попередниками. То есть когда я их притянул к ответственности, соответственно, все эти базы отдыха, пансионаты, санатории, лагеря, Будут э, на, уже принадлежать обратно громаде. и, соответственно, мы поднимем эти все э, поднимем эти все ну, зоны отдыха для того, чтобы мы же наш же народ, ирпенчане, могли спокойно ходить на работу, обслуживать 5 или 6 миллионов уже город Киева, и для этого э, ну, развиваться, наполнять бюджет. Ну, то есть вы понимаете, да? То есть мы мы не срубим ни одного дерева. Я вам гарантирую. Почему? Потому что деревьев и так мало осталось. Вот. То, что касается, сразу же скажу, то, что касается леса, вот лес как был, так и останется. У нас сегодня существует э, проект про, асо... Ой, договор про ассоциацию. Так вот, согласно этого договора про ассоциацию. Регламент є регламент. Переходимо до запитань. Их буде п'ять, кожне по дві минуты. Перше запитання. На бордах пишеться, що ви кандидат не від бізнесу, а від громади. Хоча у вашій декларації вказано, та ви самі це кажете на зустрічах, що ваш дохід від підприємницької діяльності то ви від влади, чи від, ви від бізнесу чи від громади? І, будь ласка, відповідаєте державною українською мовою. Добре, якщо так просять громади буду розмовляти українською, мені немає ніякої різниці. Але ж спочатку я скажу, що я забезпечую свою сім'ю, забезпечую свою сім'ю, зароблявши гроші ну, як підприємець. Так, у мене п'ятеро дітей. Я кожен, кожен день хожу, хожу на роботу та заробляю гроші. И потом моя семья ну, живет, ходит в школу, в садики, покупаем продукты. Это нормальное явление. Вы видели показники мои? Я зарабатываю приблизно 20 тысяч гривен в месяц. Это не богато, это не бизнес. Это... та маленькая часть, что может заработать ну, каждый из вас. Вот. Бизнес начинается там, с десятков миллионов, когда уже нет разницы между между тем, что люди, ну, своим, своим властным бизнесом, так, и, бизнес, и управлением, выполнением своими обязанностями. То есть, чтоб, я хотел бы вот это к этому привести. Поэтому я мэр от громады. Будь ласка, питание. Я, я ответил на это питание. Я хотел бы задать вопрос будущему мэру, господину, почему он нарушает права человека своих соседей? Це важливо, якою мовою, коли Януковича скидали, чи в мене половина російською мовою говорить. <реслужен> <реслужен> я, <реслужен> я, <запреслужен> <реслужен> я прошу дотримувати порядку в залі. Не, не витрачайте час. <реслужен> не, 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 не витрачайте <реслужен> час. Можливо, бо вас Ігоре Петровичу, Ігоре Петровичу. Так, э, давайте переходим до запытания. Но вы час. Да. Почему вы отжимаете территорию у соседей, э, парканы строите, приводите в аварийное состояние дом, лишаете газа на зиму, э, вскрываете крышу на зиму и подвал тоже, и прессуете уже целый год своих соседей? Этот кошмарин, он приходит не только в Раду. Это а, будет. Тут мне подсказывают, что это вопрос особистого характера, оно занимается. А питание характера с... З... Питание относится выборчей программы и профессиональной деятельности. По предыдущее питание по предпринимательской деятельности было профессиональной деятельностью? Ну, я понимаю, не хотят ответить на этот вопрос. Я думаю, этот вопрос очень многих херпинчан э, как бы волнует. Ну, Женя, очень плохо, что вы не знаете... Что на Коминтерна находится детская больница, а не садик. Это, к сожалению. Идете на мэра, а не знаете даже свой город. Это, Женя, скажите, пожалуйста. На выходите там, на там, сессии. Там, там ходите... можно сделать и садик реконструировать. Я же сказал, реконструкция. Ну, ну что вы издеваетесь? Не, ну, я же уже понял, что вы отвечаете. Женя, скажите, пожалуйста. Выходите... Так я уже ответил вам на вопрос. Садитесь. Не, вы не, от... не ответили. Я же вопрос так не задал. Ж... Я сказал, что очень Додали плохо, вопрос? что вы не знаете, вот, а и что на Коминтерна находится, Женя. Пан да. Александр Маркушин, конкретизуйте ваше питание. Да. Женя, да, Женя, вы ходите на встречи, на сессии, вы ходите куда-то еще на встречи, пытаетесь их срывать. Вам за это платят? Это ваша работа основная? Все, питание? Нет. Дякую за короткий Питание номер три. Пані Вагірове, власне. Да не треба. Дуже багато сміялися. Справа в тім, що у мене запитання таке. Євген, будь ласка, Розкажіть про свою біографію. Чому ви не знаєте української мови? Дякую. Я народився в місті Севастополя. Нет, ну это по автобиографии, то есть, ну, ЕК, да. Значит, я, я родился в городе Севастополь, и вы понимаете, фактически, что у меня за все 11 классов украинского языка было только два урока. Вот. Правда, я закончил потом, чтобы вы понимали, это украинский город, город Севастополь. Ну, два урока всего лишь было, я думаю, вы понимаете, там только азбуку, наверное, мы прочитали. А на самом деле потім закончив э, Севастопольський воєнно-морський інститут імені Павла Степановича Нахімова. Я закончил його з золотою медаллю, щоб ви знали. Золотою медаллю. І фактично, щоб ви розуміли, я розмовляв українською мовою у місті Севастополь, коли надавав накази, то есть, ну, рівняє струнку, читав присягу українською. Я все робив українською мовою, але ж повсякденне життя у мене російською. Поэтому я, конечно, постоянно разговаривал русским языком. И в данный момент, в данный момент в Ирпине я тоже очень много с вами же разговариваю на русском. Общался бы с вами на украинском, я давно бы уже свой, ну, украинский язык у меня был бы в совершенстве. Вот. Что касается дальше своей биографии? Я никогда не стоял на месте. Меня уволили по директиве d1. D1 это директива сокращения была. Вот. То есть я офицер, старший лейтенант запасу, чтобы вы знали. Вот. Я очень сильно порвался на фронт, но понимаете, пятеро детей кормить сегодня не каждый может. Поэтому я остался. И мне мои побратимы сказали, которые уже ну, там, умерли, да, которых убили. Это три человека: что есть два фронта. Фронт у нас внешний агрессор и фронт внутренний агрессор. Внутренний агрессор – это у нас коррупция, которая прикрывается фантиками. Вот. Они сказали, Женя, мы справимся с внешним агрессором. И, по-моему, они остановили эту агрессию, ну, показали, что действительно они патриоты. А я со своей стороны борюсь здесь и каждый день показываю, что я не дам возможность в нашем городе развиваться коррупции. Переходимо до питання номер 4 дві хвилини. А. Мене таке питання, і початку зауваження пану ведучому. Яким чином це питання було знято? Юра, Про його? Юра Шпирний Тімофєвич, це відкриває. запитання до кандидата. Це зауваження, тому що. Юра, це, це запитання до канда. Давайте мікрофон тому, хто буде ставити питання. Передайте це мікрофон на запитання. Ведучому, і я повторюю це, тому що це ми Ю, пан передайте мікрофон, тому хто буде задавати питання. Так от, Пан претендент хоче нашої довіри. Яким чином він може претендувати на довіру, якщо він не відповідає на питання, які виникли. Немає поняття непублічності у публічних осіб. На заході це така практика. І тому, якщо є питання у громади, нехай дає відповідь. Він претендує на довіру про яку довіру можна говорити. Якщо він уникає питань, значить пан ведучий повинен це прекрасно знати. Значит, два, получается один вопрос, я на него отвечу. Смотрите, сложность заключается, что у нас есть организаторы, которые поставили, ну, соответственно, правила, да. Я не нарушаю правила, я не нарушаю закон, я борюсь с теми, кто нарушает закон. И поэтому я, ответив на ваш вопрос, как бы ответил сразу же на ну, тот вопрос, который. То есть, правила я не имею права нарушать. Соответственно, организаторы просто следят, чтобы эти правила не нарушались. Дякую. Пытание номер пять. Чесні, непорядні особи. От у вас, ви кажете, Боїць. я борюсь, Я борюсь з, з корупцією, з неправдою. У мене таке питання. Я живу на хрущівці. І ми знаємо, що добудова це є протизаконно чинного законодавства України. На сьогоднішній день, день ваш активіст добудував собі 80 метрів квадратних, загородив прибудинкову територію, обрізав пожежну трабину, лінівку. Зняв ви знаєте, у мене колапс цілий. Я похилого цього активіста? Сіменчук, Добре. Олександр. Володимирович, ваш активіст, він ходить, зриває, зриває всюди заборів, забудовників. Хай приймає. Так, а в чому питання? Йому при... зроблено припис: зняти добудову, розгородити будинкову територію. Його активіст. Хай він розбереться своїм активістом. Так, це не питання було. В громаді. Його питання, бо в його активі працює. Його. Активист. Дякую дуже за питання. Я немножко помогу, ну, отвечу широко на этот вопрос. Смысл заключается в том, что действительно многие активисты, вот, которые пытаются прикрывать. Не, я просто говорю, что не мной. Они могут прикрываться, да, то есть фактически сегодня происходит процесс, когда многие законы, которые написаны достаточно очень, ну, нормальные законы, они просто не выполняются. Они начинают не выполняться с мискового головы. То есть, а потом, соответственно, активисты делают какую-то заказную работу на меського головы або еще. И потом это все происходит так, что неизвестно тяжело разобраться, кто же больше нарушает закон. Моя позиция очень простая: фактически должны работать правоохранительные органы, которые должны притянуть к ответственности данного человека должны притянуть к ответственности. А еще самый главный вопрос, они еще должны притянуть к ответственности того человека, который его покрывает. Потому что миски голова в данный момент должен также отреагировать категорически и проконтролировать исполнение обязанностей милиции, чтобы они притянули семечка до ответственности. Дякую.